Решили провести такую акцию, объединить молодежь, студентов и предложили им сделать творческие работы на тему того, что их волнует, на тему ситуации в стране, на тему ситуации в обществе. И предложили им сделать вот такие вот объемные композиции. У нас получилось 44 работы которые показывают такой диапазон размышления. Размышления совершенно разные. Вот, например, вот эта работа, в которой показана Украина, она как девушка. И украинская девушка, когда взрослеет, выходит замуж, она распускает косу. В данном случае она распускает в Россию. Одна из первых работ, сделанных, как бы показано развитие событий в стране, и как бы что произошел такой накал, и что вот нас ожидает светлое будущее. Это такой, как луч, который пронзает все плохое, это луч революции. Вот эта работа вызвала тоже большой резонанс на у меня такие или очень положительные, или очень отрицательные эмоции. Это как бы такие российские очки с российским штрих кодом И что когда их одеваешь, видишь все красно-черные. Вот эта работа очень много эмоций вызывает, но она такая шуточная, карикатурная. Одна из самых интересных и концептуальных. Это эта работа, это, это, это правда, это люди, которые на эту правду смотрят через много-много рамок. И если посмотреть отсюда, mm -hmm. то в каждой рамочке видно всего лишь маленький кусочек этой правды. Ну вот этот лопат в какой-то степени отображает. Вот этот суть. Вот, еще вот эта работа интересная. Ней автор показала о том что очень много с мусора мусора в информации информации и надо находить вот среди этого мусора ту птичку ту правду вот она даже изобразила себя на плакате автор а. что у нее на голове вот так вот много мусора но надо находить ту правду mm -hmm. ясно понятно и организовывали вот данную выставку хотели показать как можно большему количеству людей чтобы не только наши квалифицированные архитекторы могли судить студентов, но и обычные люди, которые имеют какую-то свою гражданскую позицию, хотели, чтобы оценили их работу. Честно говоря, сейчас было то, что очень мало позитива какого-то. Когда думаешь про то, что сейчас нас с вами трапляется, Мені здається, що треба мислити дуже позитивно. Ми різні, Але ми разом. Тобто, це мені немножко подобається. Доброта йде і об'єднання. Єд... Об тобто, дійсно, ми на Україні всі різні, але ми повинні бути всі. Мені дуже сподобалось і, на жаль, можна проголосувати лише за одну роботу. Я напевно зроблю вигляд, що я вже я ще не голосувала і прийду проголосувати ще за одну роботу.